Что скажете? Классно вам? Скажите, классно. Обалденно, тепленько, да? Да, девочки? Печь камин В10. Визит компания Везувий. Подовое горение. Доработки смотрите в видео. И не надо никакие дороженные камины, блин. За 500, за 1000 баксов, блин. Достаточно этого для дачи, домика. Прекрасная печь. 6 лет использования. Межсезонье. Зима, весна, осень. Еще напоминаю, подовое горение.